Короче, ребята, извиняюсь. Короче, ребята, всем привет, я Артем. Точнее, топчик легионер, у меня теперь новый этот есть. Теперь вот этот, который ник, не теряйте, это же я, Блокменко Артем. Короче, я решил поменять свой ник, я Блокменко, что снимаю там, то сетикар драйвинг, то скоро ETS снимать буду. Кто меня спросит, что такое ETS, а это Евро Трак Симулятор 2, вот. Короче, сегодня у нас сегодня не об этой теме. Короче, у нас сегодня будет мини-РПшечка. Короче, мне дядя дал погонять вот на такой прекрасной машине Bugatti. Он у меня миллиардер, мой дядя. У него 3 завода и еще 2 автосалона за городом. Короче, сегодня мы поедем к нему, точнее к дяде как раз на автосалон. Посмотрим, что он там делает вообще. Также, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну и мы погнали, соответственно. Давайте. Так, Bugatti очень быстро. Он мне ее доверил. Она более 1500 лошадиных сил. Она не затонированная, ничего не... Это, короче, не оперская, просто обычная Bugatti. Так, давайте сейчас заедем на заправочку. Так, налево. Короче, сегодня у нас будет очень интересно. Короче, сегодня мы на Bugatti будем на Bugatti Hasanit. Короче, будем опер. Короче, в этом видеоролике будет все круто и все зашибитос. Ну, точнее, постараемся. Так, вроде бы с этой. Так, на паркинг. Да, с этой. Короче, заправляемся. 5 литров. Ой, нет, 4. Да, 5. Все, едем. Так, все, поехали. Так, также, ребята, хочу вам сказать, скоро будет спонсор на 50 подписчиков. Спонсор будет засекречен пока. Я, короче, создам... Ну, как сказать, короче, когда будет 50 подписчиков, вы узнаете, что будет. Так что давайте скорее набирайте просмотры, набирайте лайки, чтобы YouTube мои видосы продвигал. И все в этом духе. Так, гонит она очень быстро, как вы видите. Сегодня у нас РПшка интересная будет. Вот, смотрите, вот, я не давлю газу. Вот, просто чуть-чуть прям давил, прям чуть-чуть, и уже прям прет, прям уже вот прям хочется ей мотор разогреть. Ну, сейчас мы ей мотор также всех с наступающим 2014 годом, я это говорил уже в роликах. Если что, посмотрите по подсказочке сверху, должно быть там правом углу, там я по обновлению как раз было. Там я какую-то игру что ли снимал. А нет, я не поздравлял. Я на следующий день что ли, ну вроде бы это как раз снял. Ну там, короче, посмотреть. Как раз узнаете, что я снимал. И, короче, в этом духе. Так. Сейчас. Ой, тихо. Блин, вот. Знаете что, вот минус это, блин, вот они иногда тут вот так вот едут вот как вот черепахи, вот такие брум. Иногда как загонишь. Так, вот у нас уже виднеется автосалон моего дяди. Так. Ладно, мне как раз надо было ее доехать починить, как раз дяде пообщаюсь, наверное, он этого так не видел. Так, нам надо сейчас смотреть в обе стороны, чтобы не врезаться кое-куда, точнее в забор или в столб, что это такое там. Так, все. Так, давайте на паркинг. Все как тут. Все, давайте, все, сейчас происходит все диагностика. Сейчас там нам все починит. Сейчас как раз с дядей там все переговорим. Все, ну короче, все, замена масла тут все произошло успешно.
Короче, дядя сейчас поехал на своей семерочке. Он вообще ездит на семерке. Он едет, у него денег много, но он не любит вот такие машины. Вот такие. И он как своему племяннику решил как раз ее и подарить. Ну что, погнали? Так, давайте посмотрим налево. Включаем дэшку. И погнали. Без поворотников, потому что конечно же, не на меня. Так, нам надо сейчас ехать на современный район. Просто послушайте этот рэф. Вот. Вот, прям сейчас на нейтральность включу. И резко. Прям такой прям. Если вам не слышно, сейчас могу прибавить. Сейчас я прибавлю. Вот так, чтобы прям слышно было только игру. Ой, видали, что она может? Прям она как... Да прям как самолет. Вертолет. Блин. Короче. Сейчас едем. Так, сейчас едем к дяде. Он, соответственно, я как говорил, он не миллионер. Ну, ой, он наоборот, он миллиардер. У него очень много денег. Как я говорил, 3 завода и 2 автосалона. Открылся первый. И второй находится в новом районе. Это старый район как? Потому что он старый, потому что в новый район слишком далеко есть. Ну ничего, ну давай. А там ему что это, там у него есть его друг, который следит и там за как раз этим автосалоном. И, короче, все вот так. Посидим где-то? Так. Сейчас давайте по навигатору проложим маршрут. Там надо вот сюда. Так, маршрут проложим по навигатору. Так, вот это прям она. Ну она прям быстро, это Бугатти, главное вот хорошо ей управлять. То, блин, что-то как-то неудобно будет потом. Так, я, наверное, поворот пропустил, да? Да, я пропустил. Ну ладно, помню. Да, пропал Саша. Блин, вот они плетутся как вот муравьи. Ну, там это идет. Давай. Ну, газуй. Блин, 3 часа газует. Тихо. Ну, что за машина? Вот не выбегает из ниоткуда. Все. Тихо. Да. Так, я вам хотел сказать загородное шоссе. Не шоссе. Так, нам прямо пока надо. Так, нам надо пока прямо. Не знаю, почему он показывает направо, ну ладно. Так, да, я так хорошо построил. Так, этого вы не видели, то, что это ДТП было? Короче, мух прилетела и, короче, вы сами все поняли, мух прилетел. Так, давайте. Все, едем в деревню, точнее, дедушки. Как я там доделал? Короче, едем сейчас к дедушке показывается, потому что дядя у нас сейчас... дедушки. Короче, к дяде показывать Бугатти. Нормально ли
приличном состоянии. Если она в нормальном состоянии, то я могу еще кататься. И забыли завезу с собой мою любимую телочку Вику. Короче, вот, у него рядом будет, короче, стоять семерочка, вот белого серого цвета, как этого трактора, вот все. Короче, ждем дядьку нашего. Проверят. Все, вот тут остановим. Ой, нет, давайте прямо калитки вот так встанем, вот. Здорово, салам алейкум, дядя. Так, ну как я вижу, у тебя машина в норме, да, дядя? Машина все в норме. Все офигенно, нулятно, катайся. Ой, спасибо, дядя. Все, короче, нам дядя еще дал покататься, машину все. Короче, едем. Короче, за Викой. Блин, зачем я там газку-то втопил? А, так. Отец звонит. Алло. Ой, дядя, извиняюсь. Алло. Внучок. Ой, блядь, извиняюсь. Племянник. А? Да нет, чё, я газ не давал, внучок. Ну, случайно в газ подал. Хорошо. Окей. Да, все хорошо. Да. Все, давай. Все, короче. О, сказал, зачем ты так, короче, канал, я, короче, сказал то, что вот так, налево. Город. Так, надо потом будет заехать в автосервис. Вот это самое страшное. Блин, я вам хотел про эти углы сказать в начальном ролике, я что-то забыл, короче, вот это самое просто кого-то. Ты просто улетаешь. Ладно. Стоямба. А, да, я в городе. Так, тихо, этого не было. Кстати, а если я через я через проселочную могу назад вернуться. Едем через... Ну как это, проселочная? Не проселочная, просто обычная дорога. Так, секунду, ребята. Так, все. О, а почему у меня машина сама шкается? Ладно, так, тихо. Жалко, у меня руль только на 90 градусов. Неудобно. Знаете, как вот делается. Вот, оборот только один делается. Ну, как оборот? Короче, вот круг и только полкруга. Короче, знаете что? Вот это, короче... Вот эта нижняя фигня, вот если смотреть на нож, вот. Видите, вот там кнопочку, где вот 3B, вот это написано, что там? Там ЛЧ, и вот так он у меня поворачивается. Только это как у меня сейчас рулит. Вот, на 900 градусов. Ой, на 90 градусов. Короче, он у меня вообще вот так поворачивается, мой руль, ну, где он, соответственно, Короче, так, ладно. У нас сейчас... Так, когда у меня будет, мне родители... ладно. Так, мне родители обещали, то, что я вот, я с этим еще рулем погоняю годика 2. И они, купят нормальный руль на 900 градусов. Там будет касание на семерочке тонированные будем. Так, а также у нас сегодня будет топерская езда, не забывайте. Так я долго буду. Блин, а Вика меня уже ждет. Сейчас как прям желтый загорает, так нам надо налево, да? Нет, нам надо направо, я
Я не помню. Так, она, так, я помню, я следую за заправкой. Так, нет, нам сейчас надо прямо, право, потом во дворы. Так, ой, зачем я что? Блин, долго еще, блин, там уже столпилась это пробка. Даже какой мотор там. Что-то как-то это. Вот так вот. Ой, зеленый. Газпол. Все. Перестраиваемся. Так, ой, я поворот пропустил. Так, вы это не видели? Просто столб ниоткуда появился. Вот, видите? Вот как они быстро едут. Так, сейчас надо прямо, потом налево. Сюда вот. Где так перезнак стоп? Ага, она мне показывала потом завернуть. Нет, потом проехать пешеход. Проехать, завернуть вправо. Потом, короче, ехать. Короче, потом еще раз потом направо, потом... нет, кстати, нет. Сейчас вот на кольцевой нам надо. На кольчешнике. Так, вот. На кольцевой. Что-то он там говорил, третий съезд. Так, это первый. Вот сюда нам тогда надо третий съезд. Там будет 13 Так, и налево. Так, едем, вот сюда, вот, все. И сейчас она, короче, тут должна подойти. Так, вот, сюда, все. Ждем Вику. Все. Давайте вот так вот, все. Салам алейкум, все, погнали. Короче, все, Вику мы забрали. Так, ну что, поехали? Давай сюда. Далее, 1,5 минуты. Прикольно. Так, тихо. 3 часа. Эти бабушки идут. Ну что, пожилой возраст уже. Так. Давай. Заворачиваем. Так, короче, сейчас. Вик, шаурму хочешь? Ага, говорит нет. Да и... Как? Так, я не понимаю. Чуть-чуть я недоумела. Ладно, поехали. Короче. С Викой по ночному городу. Так, начался вечер, ночь. Все, вот так сделали сейчас. О, ну, все. Так, тихо. Вроде бы не врезали, да, не врезались. Тихо, а вот тут уже врезались. Там нет. Так, поворачиваем направо, поворачиваем налево и... слушай, а почему у меня фары не светит? Светит. Ну, ничего не светит. Ладно, так. Едем сюда. Так, она говорит, ей надо завести к бабушке. Бабушка у нее живет на двухкомнатной квартире. Точнее, в двухкомнатной. Бля, какая у нее бабушка богатая, там, блин, двухкомнатная 3 ляма сейчас стоит. Что мы тут нашли? Ой-ой-ой. Тихо. Давайте-ка сюда завернем. Что такое? Вика, смотри, кладбище автобусов. Как это можно назвать? Короче, тут походу как раз на автобусах ездят. Так, все, погнали. Так, погнали, завезем к бабушке.
Так, все. Тихо стоять. Не забывай наш первый вечер, не забывай моей любви. Не вечер, последний вечер, и до утра меня. Тебя скорее вечер, последний вечер, и до меня. Короче, мини-песенка была от меня. Так. А, тихо, стоять, звонит дядя. Так. Алло? Да? Нет. А почему я сейчас так услышал звук мотора? Нет, не звук мотора, это этот. Мимо приезжал гелик. Ага, хорошо, гонять не буду. Хорошо. Ты сейчас куда-то поворачиваешь? Да. А, ну ладно, давай. Че, вы с Викой катаетесь, да, с Викой? А, ну давай. А, так, мы отмазались от дяди моего. Это не моя. Так. Чё? Там дед? Тут дед что делает? А что тут дед делает? Ладно. Не забывай наш вечер и до утра. Так, тихо. Тихо. Так, случайно врезались и задели человека, ничего страшного. Так. Как говорил, будет топерская езда. Давай, опа, езда. Так, тут тихо. Правильный ветер был. Опа. Так, тихо, поворот. Ой, короче, буква пролетел. Это пролетело. Все, мусор. Вот, давайте сейчас музыку включим. Вот, хорошо. Ой, почки, блин, так, чё? Так, наверное, налево, прям до воротника. Hey, baby, I'm talking to you. Stop yourself and listen. Some things you can never choose, even if you try, yeah. You're banging your head again. Я понял. Somebody let you in. One chance, one chance. You just can't know. We can't go on. Just to run it away. If we stay any longer, we will surely never get away. Так, направо. Вот, здесь. Все, короче, ладно, давай. Все, давай, пока. Все, давай. Все, Вика, давай, пока, да? Короче, все, мы попрощались. А теперь нам надо скорее что-то мешать. Алло? Нет, не знаю. Кто тебе сказал, что я она врет, дядя, какая-то. Она только сейчас меня видела где? Я не гонял. Свои видео. Ага, а ну не моя. Это что, другое взял его? Нет, ничего.
Нет, это не бугор, но у меня что? Ты сам смеешь ударить. Ну все, тогда давай, все, давай. Бля, ребят, нам надо чуть-чуть чинить, короче, аккуратно доехать, как раз где мы были, только дядя. Так, тихо, ладно, вот, рабочий чинить. И еще денег побольше идет, ладно. Так, тихо, концерт, Давай, блин, еще такое, прям заиграл, а вот не точно. Это... давай, да. Так, прям вот так сейчас, прям так, втроем. Все, давай, о, да, так. Сейчас смартфон еще поменяется еще раз. Так, я тут нагоняю, тут деньги 3 раза припрыгать надо. Блин, это твой дядя. Да, ну, да. Я где? Я это еду домой, чужой. Не, я знаю, что такое. Да. Смотри, да, все хорошо, вот. Все, я говорю. Да. Вот, просто устал, ну ладно, давай сейчас когда блин, дядя, блин, заебись домой. Еще главное не влезать, блин, какая же сладкая пизда у нас. Ладно, я ведь не виноват, только так медленно. Так, нам сейчас надо. Да. Так, вот. И вот сюда. Так, тихо сюда. Газу. Ну, так, тихо. Поскольку железной дороги идти. Бугатти прям поставить. На обгон. Сплошная площадь. Так, сюда надо, да? О! О, хороший, вот теперь хороший номер. О! Тихо, стоп. Так, не врезали. Ай, я чё правильно сделал? Хорошо, просто не говорю сейчас. Что было бы сейчас? Машину было спортить. Тут надо вот такой. Какой-то шейдай. Это вроде бы против мамы. Так, я прям в глаза встречу. Ну я просто не могу, вот сколько темно, я не представляю. Точнее, боты. Тихо. Блин, алло, да, я понял. Все.
Так. Все, короче, ребята. Такая у нас сегодня была РПшечка, более ролик. 30 минутный, точнее полчаса целый идет. Уже 30 минут. Так, вот такая у нас сегодня получилась РП. Ну что ж, ребята, всем пока-пока. С вами я был Топчик Легионер. Всем пока.